Президент Владимир Зеленский в воскресенье, 31 июля, подписал ряд важных законов. Об этом он рассказал в ходе традиционного вечернего видеообращения. Так, по словам главы государства, речь идет о таких законодательных актах: о предоставлении дополнительных гарантий защиты работникам средств массовой информации, работающих в районах ведения боевых действий, с целью усилить защиту журналистов, об обеспечении прав и свобод внутренних перемещенных лиц. Ликвидируются бюрократические барьеры, которые ограничивали помощь людям. О защите гражданского населения в случае чрезвычайной ситуации и военных действий. Закон, создающий условия для комплексной термомодернизации зданий и упрощающий процесс восстановления жилищного сектора, поврежденного ударами оккупантов. А еще важные ратификационные законы, некоторые другие акты, добавил президент.